Ковидом не болели? Ну, поскольку у меня не брали конкретно анализ на наличие ковида, то не могу утверждать, что это был именно ковид, но на этапе суда, на 3 месяца, действительно, животный болел. Как вообще в целом оцениваете процесс, показания свидетелей, которые менялись, получается, по сравнению с предварительным следствием? Ну, представители средств массовой информации здесь были, соответственно, выводы могли делать, слушая, в том числе и самостоятельно, да, то, что звучало здесь во время судебного следствия. Я уже говорил в своем последнем слове, что я считаю, наверное, главным именно то, что вот в ходе этого судебного процесса очень многие люди, те, кто в свое время поддался давлению, оно было понятно, очевидно, тем не менее нашли в себе, мужество, наверное, сказать правду вот здесь. И, наверное, это самое главное, что люди, в моем понимании, как вот я вижу, все-таки как-то смогли с себя сегодня уже стряхнуть этот страх, да, как-то научиться вспоминать о том, что все-таки здравый смысл в первую очередь должен, да, везде стоять во главе угла. Поэтому я считаю, что то, что я все-таки решил не соглашаться на закрытие дела по этим нереабилитирующим обстоятельствам, это было абсолютно оправдано, хотя бы вот ради того, чтобы все услышали здесь, что из себя представляет такого рода дела. Вячеслав Михайлович, вы знаете, где будете дальше продолжать отбывать наказание, в каком регионе, в какой ИК? Там же, где я отбывал, естественно. А у вас не возникало желания перевестись в родной регион? Я отбываю наказание в регионе, который находится рядом с тем регионом, где проживают мои дети сегодня. И для меня чисто в бытовом плане это гораздо удобнее, детям удобнее туда приезжать. Вячеслав Михайлович, где условия отбывания срока легче, Сыктывкарское СИЗО или колония в Твери? Отбывать наказание везде нелегко. Это во-первых. А во-вторых, лагерь и СИЗО это абсолютно разные явления. СИЗО это крытая тюрьма. И недаром было принято решение законодателями российскими о том, что нахождение в СИЗО во время следствия сегодня засчитывается с определенным коэффициентом для дальнейшего отбывания по определенным режимам, таким как общий режим, например, содержание поселения. Это уже говорит о том, что, конечно, содержание в крытой тюрьме это, наверное, самое тяжелое отбывание на него. Как оцениваете Вячеслав Михайлович, сам факт?